21 ноября, я нахожусь на высоком берегу. 40 лет Победы. 1Б адрес, если быть точным. Высокий берег, повторюсь, набережная Анапы. Прогнозы синоптиков оказались верными. Сегодня дует сильный ветер, северный ветер. Видно сейчас, наверное, по морю. Ветер с суши, поэтому шторма нет. Но ветер действительно очень сильный. В Новороссийске сегодня я в интернете читал новости, рекомендуют воздержаться от прогулок рядом с деревьями и рекламными щитами. Там ветер еще сильнее, в Анапе до 25 метров в секунду порывы. Приходится прятать микрофон. Холодно, очень достаточно для Анапы, конечно, по анапским меркам. Минусовые отметки ночью и даже днем я видел небольшой лед. Хорошо дует сейчас. Можно сейчас увидеть будет по деревьям. Это в городе, в закрытом, собственно, месте. Оп. Стабилизатор немножко сдувает, не получается вперед идти, там улица, открытое место. И не даст просто-напросто ветер снимать. Впереди небольшой купол, это такие сейчас появились места для того, чтобы отдохнуть около моря, позавтракать или пообедать, не знаю, рядом с кафе. Ну, для такой погоды, я думаю, самое оно. Оп, опять сдуло стабилизатор. Здесь, конечно, снимать тяжеловато. Красивый вид. Вот если так взглянуть, наверное, на камере, ну, просто лето. По деревьям, конечно, видно, что погода не летняя. Практически никого на набережной, потому что действительно холодно.